Снова Даник, и сегодня будет Майнкрафт. Я хотела вот такой камин уличной версии. Сейчас я буду вам показывать. Сначала надо копать ямку. Где-то вот такой. Да, вот такой. Теперь заставляем. Скучный процесс. Блин, ну что залагает так? Вот. Можете сказать, какое будет приложение для съемки видео? Захват экрана. Какое будет приложение? И еще, чтобы редактировать видео. Чтобы видео выходили нормальные. И на... Так, теперь так. Просто я вот репетировал. Я уже подзабыл. Так. Случайно открылась дверь. Закрою. Все, закрыл. Соседи капает как-то. Это, наверное, не подходит. Блин, что это такое? Да, соседи. Ой, я сделаю другую версию. Давайте будет вот так. Мне так скучно. Че? Необычный блок стоит. Нет. Кажется, такое просто камин сделать. Камины иногда бывает тяжело сделать. Это уличный вариант. Знаете, почему уличный? Потому что такой дома не поставят в Майнкрафте. Давай, лопа. Третье надо было блоки. Понял. Сейчас посмотрим. Раз, два. Не помню блоки. Довольно просто делать. Просто следите. И все. А потом переделывайте. Если хотите, чтобы будет другое, ставьте лайки. И пишите в комментах.
Ой, ничего, не повторяйте мою шутку. Закрыл мультичок. Сейчас прижгу. И поставлю. Ой, блин. Ну ладно, всем пока. С вами был Даня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока. Точнее, пока. Выключу. Пока.